всем любителям активного отдыха, любителям природы. Сейчас мы вам покажем, как с помощью огнива, то есть данной штучки, можно разжечь костер, огонь, если нет вдруг спичек или они промокли, если нет зажигалок. Материал этот наподобие кремния, то есть при снятии небольшого слоя появляется искра. Сейчас я покажу, как этой искрой можно разжечь немножечко пламя. Давайте попробуем, как это будет выглядеть. То есть за основу, за рожек мы взяли камышек, вот такие вот метелочки, достаточно сухие. Сейчас мы попробуем. Если честно, раньше это никогда не делал, поэтому если не получится с первого раза. Вот здесь вот специально острые зубчики идут. Эта штучка идет на веревочке вместе. Давайте попробуем. Вот уже в принципе вот с третьего раза упала искра достаточно хорошая и воспламенились метелки от камыша. Наверное, не придется мне больше воспользоваться этим, поскольку помаленечку костерок можно разжечь таким способом. Купил нисколько ради там каких-то супер таких экстремальных ситуаций. Просто вот захотелось испытать эту вещь. Вот у нас уже небольшой костерок. Сейчас мы подкинем побольше щепочек, и у нас будет нормальный костер. Бы немножечко еще сделать маленькое дополнение по поводу вот этого огнева. Сказать, что на нем все-таки еще есть линеечка, но вот плохо видно, наверное, где-то сантиметров 6. Есть еще такая открывашечка. Про зубчики я уже говорил. И мы хотели еще показать то, что она работает, даже если намокнет в воде. Опускаем воду полностью. Пусть даже полежит, чтобы точно убедиться. И теперь давайте попробуем. Как мы видим, даже с влажного идет отличная искра. Ничуть не хуже той, с помощью которой мы разожгли костер. Так что все работает.